Еще раз добрый вечер. Напоминаю вам, что мы находимся на очередном собрании дизайн встреч которое проходит в рамках проекта журнала Салона ⁇ Си-Дизайн ⁇ Сегодня оно проходит в концептах. Это наши постоянные партнеры, которых мы от всей души благодарим за такую возможность еще раз встретиться в этих стенах, которые уже пропитаны дизайном за многие месяцы и годы. Ну что самое серьезное, о чем я хотела сказать, что существует определенная, можно так сказать, национальная идентичность голландского дизайна, которую сложно почувствовать, не побывав там и не побывав в Голландии в момент голландской недели дизайна в Енховене потому что это концентрированное такое сгущение вот этой эссенции голландского дизайна, о которой, собственно, голландский дизайн – это феномен, о котором говорят последние годы очень много. И что он собой представляет, есть разрозненное мнение на этот счет. Но сегодня мы эту квинтэссенцию попытались разложить на составляющие. То есть, в первую очередь, это интеллект, то есть это то, что называется доноры, Интеллекта, мозга дизайнерского для Европы, это Инховенская академия дизайна. И студенты, которые заканчивают эту академию и позже работают в компаниях, ведущих компаниях мира, занимаясь дизайном, технологиями дизайна. Во вторую очередь, это определенная социальная заинтересованность дизайна в... Улучшение жизни людей глубинное, то есть это разработка концепций, очень глубоких по своей сути, которые касаются разных сфер человеческой жизни, использование дизайна как инструмента для изменения нашей жизни. сертификат на 20 тысяч гривен, который дает возможность купить кухню очень привлекательную по цене, еще дешевле. You son of a gun,